до опасного и на безопасное мы работаем вплотную с Васильковской районной больницы, на базе которого у нас работает второй консультационный кабинет. Также наша работа охватывает населенный пункт Глеваха. В нем организована уличная работа, которая направлена на информирование наркозависимых, на информирование молодежи о возможности прохождения тестирования, консультирования, получения раздаточных материалов. Также мы осуществляем такие выезды маршруты в Бориспольский и Проворской район. И тоже охватываем профилактическими услугами наиболее уязвимые вещи группы клиентов. Это и наркозависимые, и женщины, увлеченные в бизнес, и молодежь, их близкое окружение. В отделении Василькове реализовываются три проекта финансируемые за деньги Международного альянса по борьбе с ВИЧ-СПИД. Что самое удачное, это запущен аппарат по иммуноферментной диагностике. Можно делать бесплатно диагностику очень качественную, на лабораторном уровне для наших клиентов до 50 инфекций, включая гепатиты и ВИЧ, на базе Васильковской центральной районной больницы. Благотворительная организация «Конвиктус» помогла нам дополнительно с реактивами. И, во-первых, это очень точный анализ. И поэтому и на данный момент это один из современных анализов обследования. Это первая и единственная организация, которая работает в районе бесплатно. И ее сотрудники, могут сказать, очень, очень энтузиазмом работают. Мне очень нравится, как эти ребята работают, выезжают и по селам, и по другим районам, и в рабочее и в нерабочее время. Так что я так думаю, что польза очень хорошая. Очень важна честность, открытость. И когда мы уже заслужили это доверие, да, люди видят, что действительно все анонимно, не надо говорить там, имя, отчество, и, что мы всегда открыты, что мы придерживаемся да, графика работы. Но это все наша репутация. В первую очередь, это моральная поддержка, это, наверное, одно из самых главных аспектов. До недавнего времени хотел добровольно лечь в реабилитационный центр, потому что он был в систематической зависимости. Я преодолел все это, ну как, не сам, но вот именно с их моральной поддержкой. В первую очередь, мне подсказали, с чего начать, с мелких шагов. Вот. Но сейчас эти шаги у меня все больше и больше делают. А я уже месяца три. Не употребляю, из наркотических препаратов ничего абсолютно даже не тянет. Ну, надо сказать, что э, вот это все несколько изменило наши отношения к лицам, которые употребляют наркотики. Пришлось как-то пересмотреть это с другой стороны. Очень сложная проблема социальная, и очень трудные они пациенты, но надо с ними работать. Все время. Ребята выходят в поле, да, на улицу, на притоны. Постоянный поиск, постоянное поддержание связей, контактов с нашими клиентами. Мы все время напоминаем, что мы есть, что мы готовы оказать помощь, как только они будут готовы. Ну, залог успеха это наша активная позиция. За даними обласного центру СНІДу у Київській області, станом на 1 січня 2014 року зареєстровано 7 480 випадків віл, знаходяться на обліку 4389 осіб. Послугами профілактики ВІЛ-інфекції у 2013 році у Василькові скористалось 1153 споживача ін'єкційних наркотиків, у Гливасі – 204, боярці 1131 споживач ін'єкційних наркотиків. Программы профилактики конвектусом реализуются в двух регионах. Это Киевский регион и Кировоградский. Вот в Кировоградском регионе и в Киевской области мы продолжаем тот проект. Он немножко изменил свою форму, но все же это продолжение того проекта, который мы начали еще в 2007 году, работая в криминально-исполнительных инспекциях с людьми, которые осуждены к условному сроку за статьи, связанные с употреблением наркотиков. Сейчас мы работаем в 18 криминально-исполнительных инспекциях, Киевской области, в Кировоградской области. И работа построена таким образом, что социальные работники приходят в места, то есть приходят в криминальные исполнительные инспекции в дни отметки этих людей и предоставляют услуги в виде консультаций, выдачи информационных материалов, средств личной безопасности и перенаправляют в медицинские учреждения, в центры реабилитации, если это необходимо. Из 18 городов которые мы охватываем, в которых мы работаем, в 10 нет больше никаких услуг для потребителей инвестиционных наркотиков. То есть это единственный шанс. Наш сотрудник, который туда приезжает, это единственный шанс узнать больше что-то про свое здоровье и что можно с этим сделать. Пройти тестирование и наконец-то задуматься, а что сделать со своим здоровьем. И что самое главное, это возможность сделать. Потому как мы не бросаем человека. Если мы тестируем, у него оказывается или гепатит С, или ВИЧ, мы его сопровождаем в медицинское учреждение и помогаем ему получить те услуги, которые попросту сохранят ему жизнь. Второй очень важный момент – это то, что группа зависимых, которые находятся в криминально исполнительных инспекциях, в основном это молодые люди, которые себя еще не считают Наркоманами, как говорят в обществе. Да? А следовательно, они считают, что все эти риски, все эти ужасы, страхи это не про них. То есть это как раз те люди, которым э, очень сложно достучаться. И в этом случае мы пришли к ним туда, где они бывают. И вот в этом и есть э, большая польза э, для вообще профилактической работы и для общества. Охоплення послугами «Конвіктус Україна в Київській та Кіровоградській областях на 1 січня 2014 року 1303 особи за внутрішніми даними проекту. Близько 20% осіб, які перебувають на обліку, періодично або систематично вживають наркотичні засоби. Всього засуджених до покарань не пов'язаних з позбавленням волі та осіб, до яких застосовано адміністративне стягнення у Києві і Київській області 11 974, у Кіровоградській області 4 252 особи. Разом в двох областях 16 226 осіб. В 2008 году при поддержке э, шведской агенции международного развития СИДА и, собственно, благодаря этой агенции Convictus начал свою работу в Украине при финансовой поддержке СИДА, э, мы начали э, очень большой проект, который длится и по сегодняшний день. Это трехступенчатая всесторонняя программа адаптации ЛИСТ, которая освобождается с мест лишения свободы, либо отбывают условный срок. И в 2010 году мы открыли уникальный в Украине центр, э, дом на полпути, который открыл двери для женщин, которые освобождаются с мест лишения свободы и не имеют возможности построить свою успешную жизнь. Мы начали нашу стратегию еще с 2004 года. На той час ми планували нашу п'ятирічну стратегію для України з ідеєю підтримати її інтеграцію в Європейський Союз, що й було нашою загальною метою. Ми думали про ті сфери діяльності, де Україна мала великі потреби, і однією з таких сфер виявилась правозахисна діяльність. Ми звернули увагу на в'язниці та людей, які перебувають там, а також на людей, які виходять з місць позбавлення волі, і ми подумали, що діяльність подібна до будинку на півдорогі, може бути вдалою ідеєю. Можно с гордостью сказать, что это центр уникальный, что женских центров, которые имеют полноценную программу, направленную на одну категорию людей, это женщины, нету. В Украине есть попытки, есть созданные другие модели, мы с ними также сотрудничаем, но вот такого центра в Украине нет, аналогов нет. Если бы было таких больше центров, легче бы было девчонкам, которые вот, ну, просто выходят за... Из мест не столь отдаленных и теряются в обществе, растворяются и попадают опять. Дом на полпути это экспериментальный проект, и много времени было потрачено на то, чтобы грамотно выстроить программу, работу программы, услуга в центре, активностей в центре, которые мы предоставляем девочкам, которые вышли из мест заключения свободы. И Работа в центре выстроена так, чтобы у девочек был позитивный настрой, чтобы у них было желание саморазвиваться и самореализовываться. И не мы меняем им жизнь, они сами пытаются изменить ее на лучшую. Для того, чтобы они комфортно себя чувствовали, здесь созданы все условия. Как для проживания, так и для времяпровождения. У них есть блоки где они проживают из двухместного и четырехместного состоят, есть душевая комната, есть туалет, то есть оборудованы всем необходимым для личного пространства. Программа девочек создана так, что они заняты занятиями, индивидуальными групповыми соцработниками. С ними работает психолог, у них есть часы досуга, у них есть часы трудотерапии. То есть мы стараемся максимально и по назначению занять девчонок. Изначально мы имели 10 мест, мы могли принимать 10 женщин. И на первом этапе этого нам было достаточно, так как э, надо было наладить еще сотрудничество с э, пенитенциарной службой, с исправительными э, учреждениями которых в Украине э, уже порядка 15. -ти куда входят и исправительный центр, и исправительные колонии, и воспитательная колония. В этих всех учреждениях есть наши участницы будущего. К счастью, существуют люди, которые прекрасно понимают, что есть эта проблема, и что эта проблема решаема, которые могут предложить свою помощь, которые могут предложить решение этой проблемы. Одна из общностей таких людей, один из проектов – это Конвиктус Украина, который в свое время предложил заняться именно этим направлением деятельности. Но когда он это предложил, у нас уже был определенный опыт взаимодействия, работы с ним, с людьми, которые не находятся в местах лишения свободы, и ну, то есть имея положительные какие-то связи деловые, мы все-таки решились на этот проект. Нам было интересно. И сейчас центр успешно работает в Харьковской области, в Лазовском районе, в селе Краснопавловка. При поддержке и тесном сотрудничестве с государственной пенитерциарной службой, с Министерством социальной политики мы дальше развиваем программу всесторонней адаптации женщин, которые освобождаются с мест лишения свободы. У них своего рода здесь такой маленький, как я говорю, социум научитесь общаться в этом маленьком, и вам будет легче уже выходить в большой. Мы стараемся, мы делаем все возможное, мы вовлекаем их в это. Есть многие, которые не умеют разговаривать, им тяжело, есть замкнутые, развиваем. И мы забываем, что они когда-то там были, там свои законы и порядки. Вот здесь дом со своими правилами, но здесь дом. Первый этап программы адаптации женщин, которые освобождаются с мест лишения свободы, начинается еще в колонии, когда женщина отбывает срок. И конвейту сотрудничает со всеми 15 женскими исправительными учреждениями Украины. И благодаря тесному сотрудничеству с пенитенциарной службой и ряду мероприятий совместных мероприятий нам удалось наладить направление женщин тех женщин, которые нуждаются в прохождении программы адаптации в наш центр и обеспечить полную заполненность центра. Сложно было убедить в этом женщин, в первую очередь, которые должны были туда идти. То есть мы друг друга убеждали, наверное, год, А вот убедить женщину, которая попала в место лишения свободы, конечно, которая в этой жизни не верит никому и ничему, что чужие люди где-то ее ждут для того, чтобы помочь ей, для того, чтобы ей что-то дать бесплатно, это было очень сложно. Потому что эти женщины не верят, что в этой жизни что-то может доставаться бесплатно, что их еще кто-то может ждать. Но, естественно, проект был рассчитан в первую очередь на женщин, у которых нету ничего.